Всем привет, с вами Егор Плюс, и сегодня мы будем снимать пенальти челлендж. И есть один чел, ну, на него надо подписку, он оставит под видео ссылку в описании. И его зовут Босс, забываю его всегда имя, Футбол ТВ. Всем привет, чуваки, и сегодня мы будем брать пенальти челлендж. Правило: первый удар с правой ноги, с рабочей ноги. Второй удар с нерабочей ноги. Извините. Третий удар необычной ноги, рабоной, пяткой. Четвертый удар не глядя, с закрытыми глазами. А пятый — это надо 10 раз вокруг своей оси. Правильно, значит, вот так вот. Ну и мы приступаем. Сейчас мы будем делать 3 комбина. Суефа. Давайте, подписывайтесь. Давай. Суефа, суефа, суефа. Давай еще раз. Суефа, суефа. Сейчас я встаю на ворота, а мне Егор бьет. Подписывайтесь на канал. Не забывайте подписываться на канал. И смотрите до конца, ёпта. И мы начинаем. Сейчас он бьет свои рабочие ноги. Ну, конечно, как самая рабочая. А ты потом на меня сам переведи. Угу. Все, давай. Забей. Это не серьезно. Да. Это потому что сейчас на терпение ворота эти. Ну, я думаю, что мне лучше удар получится. Давай! Ну, сейчас как просто выкатываемся и просто ворота убиваем у нас на сетке. Мячик такой маленький. Я не ожидал такого поворота, что он умеет сейвить. Да уж. А теперь в какой ты? Левый? Ёп, твою мать. Извините. Опять. Ну и сейчас моя левая, у меня рабочая левая. Так что ты бьешь вправо. Этого я бью справа. Мне показалось, пьет. Ладно, у меня рабочая правая. Это было видно, что у меня рабочая правая? Нет. Это левый ты куда? Да. Бешеный ног. Ёпта. Теперь надо либо пятый, либо вот так работать. Я даже с закрытыми глазами буду сейвить. Я засейвил? Да. Подписка, лайки! Да. Если видео наберется 3 подписчика, а я не знаю, что будет, это будет следующее. Ставьте больше лайков. Не забывайте подписываться на канал. Это пятка бьет. Самый маленький. Не забывайте подписываться на канал. Опа. Теперь с закрытыми глазами. Я вот так буду бить. Поднимай. Давай закрытыми глазами. Ты бьешь закрытыми глазами. Я им сейчас рога сломаю этим пацанам. Все. Ребята, сейчас мы... Это последний удар? Нет,
повторе, был ли гол или не было. Хотя не будем смотреть, мы потом посмотрим. Ну, Если что, видео снимем заново. ну, это, конечно, заново снимать. Пипец. Это заново. Все говори. Сейчас у тебя это, вокруг своей оси. Вот так, 10 раз. До свидания всем. Все, я выбил все. Быстрее! Знаешь, глава закруживает. Нет, он делает конечно, сейчас я буду делать. Смотрите, все, показываю. Давай. Мастер помешать. А это не счетовый. Ну все. Бывают же долбанутые люди. Бывает. Все. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. И не забывайте, подписывайтесь на канал Босс Футбол. Подписывайтесь на канал меня, Футбол ТВ. И, конечно же, на Егор Плюс. Это же все же его канал. Ну и так. Мы снимаем вместе, потому что мы как бы друзья. И вот на футбол, Босс Футбол, На Босс Футбол подписывается один подписчик и все. акция, там будет такое, ну короче, там будет конкурс, когда у Егор Плюс будет 150 подписчиков, и у Босс Футбола будет 150 подписчиков. Мы разыгрываем, я разыгрываю 1000, и он разыгрывает. Ну я не разыгрываю, я тут ни при чем, только Босс Футбол разыгрывает, я А тут... у тебя же тоже был конкурс. У меня потом будет... А у него потом. Все. Всем пока, подписывайтесь на канал.